Добрый день, дорогие козероги! Добро пожаловать на мой канал! И в этом видео я расскажу ваш гороскоп на этот апрель 2024 года. Да, дорогие козероги, наступило уже поистине самое жаркое время этого года. Для вас этот месяц, я не скажу, что будет каким-то сложным или напряженным. Да, он будет активный, да, он заставит подействовать, принимать решения, кардинальные решения в том числе. Но для вас это же нормально, это ваша стихия, это время действий для вас. И вообще, я бы так сказала, что весь апрель Сатурн, ваш главный управитель, будет в прекрасном секстиле с Юпитером и Ураном, вашим вторым управителем. Поэтому здесь и имеет место быть отличному случаю, и удача, и повезет, я бы так сказала, и неординарные взлеты в том числе будут в вашей деятельности. Поэтому единственное, что нужно делать, это действовать, это принимать решения, это идти вперед, это не отсиживаться, не волноваться, не ждать, когда рассосется, а принимать решения и действовать. Да. Вы мне скажете: Женя, у нас же месяц начинается с коридора затмений, действующий коридор затмений, заканчивается все это добро 8 апреля с солнечным затмением, и вы мне скажете: это же вот вообще уже же месяц уже сразу начался на такой энергии, и что? Этот коридор затмений забирает все то, что отжило, все то, что не дает больше стимула к развитию, уничтожает какие-то моменты в жизни людей для того, чтобы этот момент у них наконец-то закрылся, и они открыли для себя новые, более перспективные, широкие горизонты. Да? Не все могут эту философию сразу принять, но так бывает, и это возможно, и ничего плохого на самом-то деле нет. Каждый приходит к своим осознаниям в свое время, но для вас, козероги, дойдет все очень достаточно таки быстро, потому что сразу после коридора затмений с 10 апреля Сатурн соединится с Марсом, и несмотря на то, что это добро все находится в рыбах, все равно будет активная, мощная, деятельная энергия, новый луноцикл, естественно, активности, действия, возможности, которые сохранятся как раз-таки на всю эту неделю. Смело с солнечного затмения начинаете действовать, активно внедрять. Прекрасно, кстати, день солнечное затмение, 8 апреля, а 10 апреля день еще лучше, тонкое узкое соединение, когда у нас будет Сатурн с Марсом. И до 15 апреля активный, мощный, яркий период для действий, для принятия решений. Вы мне скажете: у нас ретроградный период весь апрель. Да, на самом деле с 3 по 24 апреля у нас вот прям ретроградный Меркурий, и плюс по 3 денечка с каждой стороны этого периода накидываем. Получается, у нас весь апрель вообще ретроградный Меркурий. Что с этим делать? Ребят, ну 100% вы делаете все дела, которые вы начинали когда-то ранее. Если вы работаете на работе, то вы делаете те дела, которые вы начали давным-давно. Если же это новый проект, и вы начали его в марте, прекрасно, молодцы. В апреле продолжаете, действуйте. Да, конечно же, в этот период люди будут немножко лагать, немножко тупить. Проверяйте документы, проверяйте доставки, поставки, договоренности, перезванивайте людям, уточняйте еще раз. Что касается делов, бизнеса, да, здесь просто понимаете, под ответственность. Этот период пройдет, никто его не заметит. Я так скажу, что апрель этого года, он больше не про ретроградный Меркурий, я вам так скажу, да. Очень много других и событий, и активных моментов на небе, которые, ну, ретро-Меркурий, ну, просто. Обращайте внимание на те вещи, которые связаны с ретроградным Меркурием, посерьезнее, поактивнее, для того, чтобы быть готовым, быть внимательным. Ретроградный Меркурий требует от нас лишь внимательности, и если вы увидели где-то какой-то недочет, об этом нужно сказать, потому что такое основное свойство ретро-мерка – это не говорить, а молчать. Не умалчивайте все то, что вы увидите, скажите, если это касается вашей жизни, для того, чтобы она не пошла под снос, там, да, говорите. В этом и дело. Когда вы решаете проблемы в этом апреле, говорите с людьми для того, чтобы всем было понятнее, почему вот вы приняли такое решение или же другое совершенно кардинальное. Да. Вот и все, за что отвечает ретромер.
В принципе, в этом апреле у нас, я уже говорила, что задача-то поглобальнее, чем обращать внимание на ретро-Мерк. Но это всегда так, ребят. Коридор затмений, события, високосный год еще. И тут все говорят, ретро-Мерк. Да ретро-Мерк это вообще зайчик по сравнению с всем тем, что случается вообще этой весной. Поэтому здесь, конечно же, не надо на эту слабую и добрую планету возлагать слишком такие коварные планы. Нет, а вот Плутон, вот эта планета, которая достаточно может очень много дел натворить, но при этом на вас, дорогие мои любимые козероги, в этом апреле не принесет вам никаких проблем, трудов и забот, да? Но есть другая планета, которая называется Уран, который может вам принести в работе выдающиеся возможности, успехи, взлеты, наконец-то, ваших проектов, которые давным-давно засиделись на скамейке запасных. И здесь, конечно же, я еще раз скажу, что необходимо действовать, внедрять, реализовываться. Я бы так сказала, прошибать стену всего того, что у вас не получалось. Если же вы меняете работу в этом апреле, то, ребята, понимаете, что проверяйте документы, если это новая какая-то деятельность, да, естественно, это новый трудовой договор, это новая деятельность, это смена коллектива в том числе, то тогда, да, ретроградный Меркурий будет больше на вас оказывать такого влияния, потому что это нечто новое в вашей жизни. Будьте внимательны, проверяйте все и вся. Вот и все. Никакой конспирологии, просто быть внимательными, да, это будет требовать очень много таких, энергозатрат. А как еще, ребят? Вот, а как еще? Но, тем не менее, если же вы решили поменять работу в этом апреле, нужно смотреть, какие у вас именно в вашей натальной карте есть аспекты на это, потому что я бы не всем советовала поменять работу, но если вы прям чувствуете, что вам прям очень-очень сильно надо, тогда, конечно, да. Здесь, как говорится, какой астролог будет стоять и ждать, потому что каждому необходимо проходить определенные периоды в своей жизни, в свое время. Да, даже если это будут трудности, но трудности, они нужны, трудности, они закаляют характер. Все, конечно, привыкли думать, что трудности — это когда я что-то плохое сделал. Нет, как правило, трудности всегда возникают, когда мы, наоборот, что-то не доделываем, не делаем, не идем туда, куда нам нужно. Мы думаем, блин, ну зачем же напрягаться? И тогда возникают трудности. Трудности для того, чтобы нас поднять на новый уровень. Вот понимаете, что если апрель начинает для вас немножко создавать трудности, ускорьтесь. Ускорьтесь, принимайте решения и действуйте. Как я всегда люблю говорить, вы знаете, что нужно делать, но почему-то не делаете. И вы, дорогие козероги, 100% знаете, что нужно делать. Скажу, что момент середины апреля будет на самом-то деле очень активный и мощный. Здесь начинает съезжаться как раз-таки начинает съезжаться очень классный секстиль Сатурна с Ураном и Юпитером. И это момент активных действий, действий на широкую публику, мощный пиар, активные вложения, в том числе и получение прибыли. Это тот самый мощный аспект, который даст таких действий, мощных результатов, расширение своего не просто такого материального сознания, да, а расширение своего уровня действий дозволенности, когда вы можете прям понимать, что активность такая своя, вы понимаете, что вы можете больше, что вы способны на большее, да, такое расширение своих внутренних горизонтов, того, чего вы хотите достичь, чего вы хотите, потому что я знаю, дорогие козероги, горизонт-то у вас далеко, и это на самом деле нормально. Здесь главное четко понимать, что ваш горизонт, он широк, и ни в коем случае не надо говорить, да я вот тут так вот довольствуюсь я малым, вот я только вот так вот хочу, не надо мне вот это говорить, да. Вы хотите экспансии, вы хотите красиво, вы хотите мощно, вы хотите круто, вы хотите много, чтобы все понимали, кто здесь, как говорится, главный, да, и идите, стремитесь, завоевывайте себя в этом мире, это нормально.
Конечно же, если смотреть по работе, то первая половина апреля, она гораздо яркая, активная, продуктивная, амбициозная, да. Что касается второй половины апреля, она более такая спокойная, она более без эмоциональных всплесков, да, без каких-то таких сильных переживаний в плане работы, да. Конечно же, первая половина месяца, она такая напряженненькая, но при этом она даст много энергии для действий, для работы, для планомерных, я бы так сказала, шагов, да, к своим целям. И здесь это понимаете, что если у вас такой большой глобальный план, то первая половина апреля, несмотря на все коридоры затмения, начинающиеся ретромерки, прекрасно действуйте активно. Вторая половина апреля продолжайте делать то, что вы делаете. Да, ребята, мы сейчас живем в то время, когда с нами вокруг происходит очень много всяких разных событий, от этого никуда не деться, события они есть и будут. 24-й год вообще год, когда мы начинаем проживать свою жизнь во множествах событиях, но 25-й год будет еще ярче на события, поэтому здесь, да, понимаете, отслеживайте, как вы на них реагируете. Надо бы поскорее научиться в этом жить, лавировать среди всех этих событий, да, потому что хотим мы этого или нет, но если что-то происходит в одной части планеты, это сказывается на другой части планеты точно так же. Поэтому, да, дорогие друзья, мы зависим от любых событий, неважно, где они происходят. От этого, естественно, портится наше настроение, наша мотивация, наше вообще мироощущение, в принципе. Но не один раз говорила, что в наших руках как минимум наш мир, наша работа, наша жизнь, наша семья. И здесь, конечно же, если забегать в любовную сферу, то апрель, и я не скажу, что для вас будет каким-то сложным месяцем в личной жизни. Здесь понимаете, что, конечно же, мировые события будут влиять, будут выводить из колеи, но понимайте ситуацию, говорите со своими вторыми половинками, будьте в контакте, потому что, да, еще и ретромерк накладывает отношения такие, что если вы сильный партнер, да, Козерог, то ваш партнер, он однозначно слабее, и здесь необходимо эмоционально помогать вашей второй половинке, немножко вытягивать, да, их из этих вот ситуаций, когда им сложно пережить какие-то события, когда им сложно пережить, потому что на самом-то деле этот апрель у многих знаков зодиака достаточно сложный. Для вас, Козероги, он сложный, но вы просто привыкли жить в сложности, поэтому он вам покажется не таким сложным и напряженным. Он для вас покажется вообще фартовым, везучим, классным, и вообще вы будете чувствовать себя на коне, да, по сравнению с другими знаками зодиака. Поэтому понимайте, что своим вторым половинкам уделяйте время, понимание того, что им реально сложно, потому что многие знаки зодиака в этот апрель будет реально штормить, да, и все зависит от того, какого знака зодиака ваш партнер, и ту самую поддержку необходимо оказывать, то есть либо там словом помочь, да, либо просто обнимашками, либо вкусно покормить, да, либо просто сводить куда-нибудь на шопинг. Здесь, конечно же, понимаете, но в основном необходимо просто понимание и принятие. Разговаривайте, встречайтесь, уделите время своим вторым половинкам, в том числе в этом апреле. Ходите на свидания, прекрасная погода, природа, наберетесь здоровья, напитаетесь энергией на природе, гуляйте вы в том числе, потому что вы, как истинные козероги, любите быть на природе, она вас заряжает вот той самой энергией, поэтому гуляйте допоздна в том числе, это нормально и хорошо. Это будет давать там такую большую, я бы так сказала, расслабленность и мотивацию для того, чтобы вот просто радоваться жизни. Открывайте свое сердце, если вы чувствуете, что вы такой сухаревший козерог, да, здесь в этом нет ничего такого, потому что, занимаясь активно в бизнесе, поневоле становишься таким сухарем, поэтому здесь раскрывайте свое сердце, теплейте, весна все-таки пришла, гуляйте на природе, отдыхайте, проводите время для того, чтобы поправить свое здоровье в том числе, потому что здоровье — это такая активная часть вашей жизни, которая дает вам в том числе зарабатывать деньги. Поэтому, дорогие козероги, если здоровье немножко начало хворать, здесь
прекрасно понимаете, что необходимо отдохнуть, необходимо расслабиться, либо же наоборот добавить спорт в своей жизни, особенно в первой половине апреля. Добавьте спорта, потому что Сатурн будет в соединении с Марсом, а Марс это всегда тот живчик, который заставляет нас быть активнее. Поэтому да, здесь для того, чтобы мотивации для свершений, для действий в первой половине апреля было больше, здесь введите в свою жизнь спорт, такой красивый, любимый спорт, который будет вас каждый день закалять, мотивировать и поднимать, как говорится, на новые свершения. Во второй же половине апреля, конечно же, гуляйте, расслабляйтесь, отдыхайте, посмотрите, чего вам не хватает, проводите время со вторыми половинками, и будет вам счастье. Дорогие мои любимые козероги, вот такой гороскоп на ваш апрель. Не скажу, что будет сложный месяц. Месяц для вас будет одним из несложных, но необходимо в этот месяц провести себя активно, расширять горизонты, делать все, что хочется на работе, внедрять бизнес, проекты. Если нужно поехать в командировку, езжайте. Если нужно, конечно, будьте внимательны и проверяйте все, потому что помним, что ретромерк могут возникнуть какие-то глупые ошибки в документах, ради которых могут случиться какие-нибудь проблемы и казусы. Поэтому проверяйте все документы, если вы собрались куда-то в путешествие, в том числе командировка. Точно так же, но это прекрасное время для поездок, с целью работы, увеличения бизнес-проектов. Потрясающее для этого время, для работы, время для того, чтобы укрепить отношения с любимыми, для того, чтобы поправить здоровье, внести в свою жизнь спорт. И я так скажу образно, да, если смотреть по всем знакам зодиака, то у Козерога это шикарный месяц. Шикарный месяц проявить себя, заявить о себе, продвинуться, сделать какие-то максимальные скачки в работе. Но здесь, ребят, необходимо действовать. Самый главный козырь этого апреля – это действовать. Все те, кто не действует, конечно же, будет сложно. Месяц будет раздавливать всех тех, кто не действует. Козерогов, конечно, раздавить сложно, поэтому да, у вас есть такой запас прочности, ментальной и физической в том числе. Поэтому да, дорогие козероги, вы как люди, которые закаленные в сложностях, даже проблемы, которые будут возникать, они для вас будут как такой пшик. Поэтому переживайте с легкостью трудности и внедряйте в жизнь все, что хотите, потому что соединение Юпитера с Ураном в этом апреле на вас скажется просто потрясающе и даст вам те самые взрывные результаты, которые вы давно ждали. Не пренебрегайте этим временем, воспользуйтесь им продуктивно, плодотворно для того, чтобы получить всю ту прибыль, которую вы давно хотели, и весь свой статус, плюшки и фишки, к которым вы идете давным-давно. Ребят, спасибо, что были здесь, спасибо, что досмотрели это видео до конца. В конце по классике актуальные ролики, которые вы можете посмотреть, опереться и принять верное решение. Если остались вопросы, задавайте их под этим видео. Ну а самых отважных жду на консультации, если у вас личные вопросы, а не мощные и такой большой, я бы так сказала, целью. Ребят, спасибо, что были здесь, что досмотрели до конца, и увидимся с вами в следующем ролике. Пока-пока!